Наталья Майданик, призывная. В день единства будем рядом, будем вместе навсегда. Все народности России в дальних селах, городах. Вместе жить, работать, спорить, сеять хлеб, растить детей. Созидать, любить и спорить, охранять покой людей. Предков чтить, дела их помнить, войн, конфликтов избегать. Чтобы счастьем жизнь наполнить, чтоб под мирным небом спать.